Бомжи, у которых нет нормального оборудования. Да. Этот лес явно не заброшенный. Какая развилка, ты здесь первый раз. Вы тоже ходите в первый раз, как будто вы все знаете. Да, типа, сделай вид, что ты контролируешь ситуацию, и люди в это поверят. Если что, у тебя... Мне же надо ставить здесь экшен. Через них можно ёбнуться. Ты меня снимаешь, я надеюсь? Естественно. Ой, медведи. Путин бегает. А ты не сказала, что надо держать. Медведи. Ну чё? Знаешь, что я хочу? Вот сюда запрыгнуть и вот так вот стопить руки и ноги. Чё? Ну, висеть мне будет помогать Дана. Зацеплюсь ногами и буду висеть как это, как шина. Я боюсь, ты должна меня держать, чтобы, смотри, я вот так вот, смотри, я вот так вот должна ебануться. А вы пропустили эпичный момент. Вы же видели, как в фильмах вот так вот ноги, знаете, вот так вот цепляют, да, вот так вот. Я ветки ломать не буду. Подожди. Куда? Це спорт. Хорошо, что я не мужик. Я летаю! Не дави. Я так же хочу. У меня ручки запачкались. Да. Я сейчас такое сделаю. Стану на пол. И что мне делать? Снимай меня со всех ракурсов, давай. Сниму, моя госпожа. Давай. Все? Подожди, ебал. Слушайте, а сейчас я очень элегантно сниму. Ой. Ноги, вот так я стою на руки, ты мне ноги сюда кидаешь. А теперь я сделаю перекид. Охуенно, давай. Только сделай все так, чтобы я не умерла. Ты куда попал? Встречный вопрос. Пойди с Богом. Luna, mi única fortuna. Ay, bonito, papito, mi alma. Да ты в порядке? Да, сильно. Носи жопу. И чё? Давай, ползи. Больно в ноге. Ай-яй-яй, сейчас. Коленки больно. Ползи. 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 Не трогай, мне там больно. Ты уже вся красная. Это моя особенность. Ты не насыпайся, аккуратнее. Люк! Давай! Давай, и ты ползи. Я ползу. Куда ползи? Давай. Ползу. Ты тоже красная. Она дура. Да, блядь, чем я там уже? Если что, страхуй меня. Я страхую твою жопу. Помочь? Нет. Знаешь? Luna, mi única fortuna. Настя. Ой, я соскользнул. Лови меня, тварь. Я соскользнул. Беща аристократичный папочка. Видишь, на к лицу ночная бабочка. Настя, ты сейчас ёбнешься. В порядке? Я уже ёбнулась. Не сломала, не растянула. Ты видишь? Видели? Когда ёбнулась.